Гортензия садовая растет у меня в саду 4-й год. Обильно цветет, морозоустойчивая, ничем не болеет. Прошлым летом закапывала под куст квасцы, покупала в аптеке, и некоторые соцветия начали менять цвет на голубой. Морозоустойчивая, выдерживает морозы зимой, практически ничем не укрываю. Только снегом. Очень нравится мне этот куст и вообще гортензия. Куплена была на рынке в возрасте, наверное, годичный саженец. Но посажен на одном месте, не пересаживала его. Как посадила после покупки. Ну вот даже на фотографии, на видео видно, что некоторые соцветия начали менять цвет на голубой. Цветет все лето и стоит в соцветиях до глубокой осени. На зиму цветы обрезаю. Сухие.